На телеканале «Ингушетия» программа «Итоги недели». Меня зовут Ирина Цычоева и краткий анонс событий. Соблюдение обязательств на особом контроле. Глава Ингушетии проинспектировала строительство объектов в Магасе. Ликвидировать и изменить согласно федеральному закону. В Ингушетии готовится к реорганизации унитарных предприятий. На многонациональной земле турки-месхетинцы отметили День народного единства. За праздничным столом приготовили плов. Этнографический диктант в самом этнографическом музее страны Ингушетии присоединилась к акции «Проверила свои знания». Наша победа. Военно-патриотический проект победителей форума «Машук» стартовал в Малгобеке. Расскажу подробнее. Красиво, а главное чисто, экологические восстановления. В Карабулаке досрочно закончили реабилитацию городского пруда. Единое этнокультурное пространство. В рамках проекта «Мосты дружбы» Ингушетию посетили несколько десятков туристов из разных городов страны. Глава Ингушетии провел рабочую встречу с начальником департамента по недропользованию по СКФО Станиславом Вертием и заместителем директора филиала Всероссийского научно-исследовательского геологического нефтяного института Магомедом Шадиевым. Обсудили перспективы возобновления промышленной добычи нефти в республике. По оценкам экспертов, местная нефть высокого качества. По своим характеристикам она легкая, маловязкая и малосернистая. Подбор участков для опытно-промышленной разработки позволит сформировать комплекс технических методов и способов нефтедобычи применительно конкретным месторождениям с учетом их сейсмических и геофизических особенностей. История нефтяной отрасли Ингушетии насчитывает более 120 лет. Промышленная добыча нефти началась в середине прошлого века. Большинство скважин законсервированы в 90-х годах. За соблюдением договорных обязательств подрядчику будут применены санкции, а руководителям всех заинтересованных ведомств необходимо оказывать всестороннюю поддержку добросовестным строителям. Глава Ингушетии Махмуд Али Калиматов накануне проинспектировал ход строительства социальных объектов в прибрежно-парковой зоне Магаса. Образовательные объекты здесь строятся в рамках программы стимулирования и программы развития жилищного строительства субъектов Российской Федерации, а также ФЦП «Жилище» на 2015-2020 годы. Школьное образовательное учреждение «Солнечный город» возводилось силами ООО «Транссервис». Все строительные работы завершены согласно контракту до 1 ноября. Детский сад будет введен в эксплуатацию в начале 2021 года после подготовки полного перечня разрешительной документации. Там, где подрядчик правильно организовал работы, и результат иной. Руководителям всех заинтересованных ведомств необходимо оказывать всестороннюю поддержку добросовестным строителям, устранять все бюрократические препоны. И оборудование рабочим. Да. Ну, можем посмотреть. Да. Ростехнадзор смотрел. Да. Ростехнадзор смотрел, мы отследили. А что уже? У них по отоплению, кстати. Нет, да. Оборудование по стандартам, верно? Все в соответствии с ним. Ну, все рабочее, все, да? Да, у них еще есть холодное, горячее. Ну, это понятно. Что это, в принципе, стандартное оборудование, да? Да. Многократно обкатано этот проект детского сада, поэтому здесь каких-то серьезных вопросов нет. Здесь, да? Ну, еще неделя у них осталось. Да. Слышно? Санкера Урбинова, детвора когда зайдет, если бережно, лидер. Потом, я думаю, надо дополнительно еще раз посмотреть, потому что мы не для китайцев строим, для себя. Война, пожалуйста. Все строители, он не враг, он подрядчик. Надо ему тоже со своей стороны, помогайте ему тоже. Спрашивать-то спрашивают, но ишь, хамди, войди еще, тажи, все эти бюрократические вещи, значит, не надо, препоны. Наоборот, надо способствовать, помочь наоборот. Бог бежвиз, Бог орец, хайли Бог. Но Бог цувой, что?
По словам министра строительства и жилищно-коммунального хозяйства Республики Микаила Балахоева, в учреждениях будут созданы все условия для всестороннего развития детей. Детский сад будет оборудован удобной мебелью и современной качественной техникой. Возраст там какой? Там будет у нас с 3 до 5 здесь, с 5 до 6 там. С 5 до 6, Да, да? да. С 5 до 6. Ну там типично, в принципе, да? Да, Как и внизу, да, все абсолютно. зеркальное отражение, да? Ну, единственное, рисунки, патриотические уголки, все здесь немножко есть. Музыкальный зал. Шей Хамхалович, министр не вижу. Мэр города вышел. Если какие-то нужны вопросы, потом я думаю, сколько вы гарантии там? 5 лет. 5 лет. Вот 5 лет, да? Телефон гаете, здесь футрина малирия, хаммалилия, хоза, да, хамялдить, хажил ишт, хамдит ишт. Потому что вот дождь сейчас день протечет, будет там неделю ждать, 2, потом провалится. Лучше сразу сообщить, слушай, вот здесь что-то пятно, а не сразу устранять. Следующим объектом инспекции главы стала школа на 704 места. По предварительной оценке у подрядчиков организации ООО «Инктрейд» существует риск не уложиться в сроки, предусмотренные контрактом. Во время общения руководитель строительной компании Али Тумгоев заверил главу региона, что отставание будет ликвидировано и до конца года строительство будет завершено. Проектом школы предусматривается наличие больших актового и спортивного залов, специальных классов для занятий трудом с раздельным обучением для девочек и мальчиков, библиотеки и профильных аудиторий. Какой у вас срок стоит? В прошлом году? Нет, в прошлом году до конца у меня на 2 этапа было разбито. Да. В этом году 4 месяца. Официальный срок у вас? 25 декабря. Вы людям не даете работать, потому что вы требования не выполняете, законодательство. А потом говорить «нахбат». У вас есть вопрос? Смотрите. Да, мы осуществляем контроль. Работа ведется с составанием графика. В последнее время он увеличил темп работы, количество людей тоже выросло, но недостаточно. Поэтому риск очень серьезный. Очень серьезный срок. Качество, есть недостатки. Замечания, они в рабочем порядке делаются, частично не устраняются в ходе производства работ. Вот по вашим прикидкам, и что? Он сдаст 25? Для того, чтобы его реально сдать, нужно работать 2 полные смены, количество не менее 150 человек. 150? Да, 2 смены полные, да. Как специалист? Он говорит, надо 200 и 2 смены. У тебя же есть здесь 200 и не будет. А сейчас сегодня 5 число. Будет, я молчу, вот... Каждый раз вы на дома поставили, даже мы решаем. Амялыш Мухнуцевый. И давай вот что, каждые 3 дня мне по этому объекту сводку, под каждые 3 дня пусть тебе докладывают бумажно, и пусть выезжает кто-нибудь специалист, смотрит, что сделано. Потом, если здесь 2-я смена, значит, если у него возможность, большая школа, очень ответственная, ее надо еще облагородить. 24 числа будет сдать школа? Декабря, да? Далее мы постараемся, сколь близко мы постараемся. Махмуд Али Калиматов призвал собравшихся ответственно относиться к своим обязанностям и предупредил, что за несоблюдение договорных обязательств к подрядчику будут применены санкции. Он также поручил ускорить процесс благоустройства прилегающей территории, параллельно заниматься вопросами приобретения оборудования для оснащения корпусов. Михаил Мишустин подписал распоряжение, согласно которому Ингушетии предстоит заключить соглашение с Минфином России о мерах по восстановлению платежеспособности. Государственный долг республики составляет 2 миллиарда 26 миллионов 200 тысяч рублей и сложился из бюджетных кредитов, предоставленных из федерального бюджета в 2015-2017 годах. В текущем году проведена очередная реструктуризация указанной задолженности, предусматривающая продление срока погашения бюджетных кредитов до 2029 года. Вместе с тем у республики имеется просроченная кредиторская задолженность по бюджетным обязательствам, сложившаяся за период с 16 по 19 годы. По состоянию на 1 октября этого года она составила 2,5 миллиарда рублей. По обращению главы Ингушетии по поручению министра финансов России Федеральное казначейство проверило и подтвердило указанную задолженность. В настоящее время решается вопрос оказания республике дополнительной финансовой помощи на ее погашение. Мы каждый год заключаем с Минфином договор о том, что если наша республика в течение отчетного года, а именно за 2019 год, у нас долгов больше 10%,
то мы обязаны заключать такое соглашение и утверждать план, который позволяет уменьшать расходы и выходить из этой ситуации в течение 5 лет. Значит, вот я бы хотел сказать, первое соглашение было подписано 30 декабря 2018 года, второй план был подписан 24 октября 2018 года, и последний план был подписан 31.12.2019 года. Это те казначейские проверки, которые показывают истинную картину. Вы знаете, что у нас по итогам 2019 года 4,7 миллиарда было кредиторская задолженность, которая образовалась 10 лет подряд. У нас был государственный долг 2,5 миллиарда. Мы его в этом году закрыли на 500 миллионов, он сегодня 2 миллиарда всего. Этот государственный долг, мало того, он у нас реструктуризирован до 2029 года. Он разбит по годам. Что сделало хорошее государство? Эти долги мы имеем право использовать на строительство наших сооружений, таких как очистные, коллекторы, то есть сети. И в год у нас получается там всего 5 миллионов мы платим из этого госдолга. За 10 лет мы спокойно считаемся, это не та ситуация. Ну и самое радостное, наверное, то, что у нас закончилась проверка казначейства. И нам казначейство подтвердило вот той кредиторке 2 миллиарда 600 миллионов, которые мы сейчас до конца года должны получить и раздать нашим, тем, кому были выполнены работы, но не уплачены. Мы уже уменьшили этот госдолг в 2 раза в этом году, с 10 миллиардов до 5. Приведение в порядок одних только выплат по льготам, когда перевели на пластик, вы знаете. Поэтому никакой трагедии нет, и мы очень резко уменьшаем наш долг. По информации регионального Минфина, за этот год укреплена финансово-хозяйственная дисциплина, наведен порядок в части социальных льготных выплат, что позволило сэкономить колоссальные средства. В ведомстве заявляют, что говорить об ухудшении финансовой ситуации неправильно. Республика не банкрот. Это кардинально некорректная интерпретация ситуации. Идет перелицовка понятия некомпетентными в данной сфере лицами. Напротив, по данным Минфина, ведется активная и эффективная работа по ее стабилизации. Это в период борьбы с коронавирусной инфекцией. Шарип Османович, в СМИ и различных социальных сетях обсуждаются слухи о введении в отношении Республики Ингушетия внешнего управления, то есть якобы Минфин будет ликвидироваться, и республика объявлена банкротом. Хотелось бы получить от вас разъяснение, как от компетентного органа, насколько данная информация соответствует действительности и каковы последствия для республики в случае принятия этих мер. Понятно. Во-первых, такое понятие, как внешнее управление, бюджетным законодательством не предусмотрено. Есть ограничительные меры, они предусмотрены бюджетным законодательством, и они применяются в отношении определенных субъектов Российской Федерации. К примеру, вот такая мера, вы как знаете, значительное число регионов является получателями дотаций из федерального бюджета. И в отношении их Минфин заключает с ними соответствующее соглашение. То есть принимаются какие-то ограничительные меры. В отношении нашей республики, естественно, тоже получатель дотации из федерального бюджета, причем в значительных объемах. И мы тоже заключили аналогичное соглашение с Минфином России и ряд ограничений. Какие ограничения? Во-первых, я скажу, что мы относимся к региону, у которого доля дотации из федерального бюджета превышает 40% от собственных доходов. Вот это послужило, значит, то, что к нам принимаются определенные меры. Значит, какие санкции? Санкции их нельзя назвать, но это ограничительные меры. То есть, во-первых, мы передаем функции по кассовому обслуживанию исполнения бюджета с открытием и ведением лицевых счетов получателей бюджетных средств территориальному органу федерального казначейства. Что это означает? Если учреждение или организация, значит, намеревается произвести неправомерные расходы, то Федеральное управление федерального казначейства финансирование таких расходов приостанавливает. Вторая мера. Значит, введено понятие перечень основных первоочередных расходов. В перечень основных первоочередных расходов включены, значит, заработная плата, различные выплаты населению, в том числе льготную категорию, и страховые взносы. В случае, если у организации имеется задолженность по заработной плате или вот по тем социальным выплатам, которые я сказал, опять же, федеральное казначейство приостанавливает финансирование иных расходов до тех
пор, пока они не покатят задолженность именно по первоочередным расходам. Вот под такими ограничениями мы уже живем с 2019 года. Соответствующее соглашение было заключено бывшим руководителем республики еще в начале 2019 года. То есть с 1 июня мы находимся под этими ограничениями. Теперь касаемо вашего вопроса, это вторая мера, она предусмотрена тоже бюджетным законодательством и применяется к тем регионам, у которых непомерно высокие долги. Что значит непомерно высокие долги? Долги – это кредиты и кредиторская задолженность по социальным по обязательствам бюджета. В нашей республике, естественно, тоже попало в число этих регионов, и к ним применяются те же меры, санкционные или ограничения, те же меры, которые я сейчас выше указал. То есть они уже к нам приняты. Плюс добавок к этим мерам мы должны разработать план на 5 лет с погашением этой задолженности. И мы должны 15% от собственных доходов, значит, направить на ее погашение. Вот такие условия. В принципе, такие условия мы соблюдаем. Мы под этими ограничениями уже находимся 1,5 года. Касаемо, значит, долгов. Долги, как я сказал, это кредиты. А кредиты – это те кредиты, которые получила республика, привлекла республика в 2015 по 2017 годы. 2 миллиарда рублей. И остались непогашенными. В результате разных причин, в том числе и дефицита бюджета. Значит, и мы брали бюджетный кредит в этом году 1,3 миллиарда рублей, которые успешно через пару дней мы возвратим в федеральный бюджет. То есть остается вот те 2 миллиарда, которые по тем 2 миллиардам, значит, по поручению правительства и обращению главы республики Махмуда Али Макшариповича подписано соглашение с Минфином России, и эта задолженность реструктуризирована с погашением до 2029 года. То есть говорить, что она просроченная, сейчас нельзя говорить. Но второй вопрос – кредиторская задолженность по обязательствам. Она у нас высокая. Тоже накопилась 15, 16, 17, 18, 19 годы. Летом прошлого года она достигла 5 миллиардов рублей, даже выше 5 миллиардов рублей. Сейчас, благо, за счет собственных резервов и собственных источников мы ее смогли снизить до 4,5 миллиарда рублей. Вот эта задолженность, значит, по этой задолженности, опять-таки по обращению главы республики в правительство Российской Федерации, приезжала комиссия федерального казначейства с вопросом подтверждать, не подтверждать данную задолженность. Данная задолженность подтверждена. Просроченные кредиторы 2,5 миллиарда подтвердили. И сейчас буквально в ближайшие дни будет принято решение о оказании помощи республике в ее погашению. В случае, если ее окажет, а мы надеемся на это, значит, получим эту помощь, погашим, и республика сразу же выходит из этого перечня регионов, которые как бы являются неплатежеспособными. В настоящее время бюджет республики находится в штатном режиме. Никаких домыслов, что переходит в внешнее управление, не соответствует действительности. Все производим, особенно в текущем году. Все социальные выплаты, и зарплаты, и пенсии, и пособия, и льготные компенсации. Все осуществляется в штатном режиме, в полном объеме и своевременно. Подчеркиваю, в текущем году. И, надеюсь, будет это продолжено. Так что оснований для беспокойства населения пока нету. Махмуд Али Калиматов посетил национальную телерадиокомпанию «Ингушетия». Встретился с коллективом телеканала. Для главы республики провели небольшую экскурсию. Показали студию новостей, эфирные аппаратные, комнаты монтажа, студию радиовещания. Калиматов также пообщался с сотрудниками НТРК. Далее руководитель региона провел рабочую встречу с директором телевидения Беллой Альдиевой, на которой обсудили актуальные вопросы телевещания на ближайший период. Ликвидировать ГУПы и изменить их структуру согласно федеральному законодательству. В Ингушетии готовится к реорганизации унитарных предприятий, которые находятся в ведении государства. До 2025 года почти все ГУП и МУ преобразуют в другие формы. Муслим Ганиев расскажет более детально. Тамерлан Измайлов директором ГУПа «Магаз» сельского поселения Сурхахи является уже 25 лет. За это время аграрий не раз показывал хорошие результаты сбора урожая. В этом же году предприятие выбилось в лидеры по уборке яровых. Около 40 центнеров с гектара. Результат за все время не рекордный, но лучший за год. Нам удалось погасить налоги, частично долги, заработную плату работникам.
И мы заготовили собственные семена. И 250 гектаров мы уже дней 10 как отсеялись. К грядущим изменениям прибыльные ГУПы относятся с большим оптимизмом. Магасу процесс дробления и тем более ликвидации не грозит. В ведении ГУПа около 1000 гектаров пахотных земель. На них сеют кукурузу, ячмень, пшеницу и другие культуры. Как признается директор, предприятие справится и с большими посевами, были бы земли. У меня было 2038 гектаров. Мы справлялись. У нас 900 гектаров я озимые сеял. Мы справляемся, конечно, мы справимся. Будем обрабатывать, работать. Вопрос ликвидации ГУПов путем слияния или дробления впервые поднял глава Ингушетии Махмуд Али Калиматов 20 октября на совещании с участием первого замминистра сельского хозяйства России Джамбулата Хатуова. В агропромышленный комплекс республики входят около 14 государственных унитарных предприятий. Одни из них приносят прибыль республике, другие же наоборот, только убыток. Надо, чтобы эти земли передавались тем успешным. И пусть успешный ГУП, у него будет эта земля. И будем помогать, кто будет работать. А кто не будет работать, значит, это наше право. Вот Минимущество, Минсельхоз. Берите учредители и определяйте с этими горе-директорами. Семена дали. Удобрения дали. А выступает по телевизору и говорит, я много потратил на удобрения и на семена. Так кто из нас лукавит тут? Правительство анализирует. И это будет подход такой. По окончанию, когда я увижу эти цифры, мы уже будем по-другому говорить. У нас много сел, у нас очень много населенных пунктов, где нам развивать надо. Но если мы не будем работать, как это принято, правильно, достоверно, порядочно подходить к своему делу, вот я к чему вас призываю. Тогда нам пойдут навстречу. И когда мы в срок, как написано, исполним те требования, которые возложены на нас. Ведь дают деньги, говорят, пожалуйста, чтобы нам шли навстречу, мы должны идти в одну сторону с Министерством сельского хозяйства. В одну сторону. Тогда у нас будет порядок. Причин нерентабельности, то есть убыточности некоторых ГУПов, по словам специалистов Минсельхоза, несколько. Среди них и неопределенность общего объема земель за предприятиями, задолженность перед банками по лизингу, сложные климатические условия последних нескольких лет. Много причин. Почему убыточные? Потому что не хватает средств, в основном не хватает. Приходится пользоваться заемными средствами. Потом в любом случае долг, который ты сделал, с ним надо рассчитываться. Но уже с этого года многие ГУПы у нас практически стали на ноги. Слияние нескольких ГУПов в один, по мнению специалистов Минсельхоза, проблему не решит. Там уверены, что лучше оснастить имеющиеся предприятия современной техникой. Мы дали вот эти отстающие ГУПы тоже вытащим из этой ямы. И скорее всего, мы отработаем в этом вопросе. Предложение, конечно, правильное, уместное, своевременное предложение главы. Почему? Потому что терпеть эту ситуацию уже дальше невозможно. Надо, чтобы эти предприятия были самообеспечены и зарабатывали. И исходя из этого, там у нас несколько ГУПов, с которыми мы будем работать. Ликвидировать ГУПы и изменить их структуру требует не только глава Ингушетии, но и федеральное законодательство. Так, согласно закону 485 от 27 декабря 2019 года, унитарные предприятия, находящиеся в условиях конкуренции, подлежат ликвидации или реорганизации до января 2025 года. Они могут быть проданы с торгов, естественно, только с торгов. Все должно быть открыто, прозрачно, и наша общественность должна это видеть и знать, и контролировать в первую очередь проведение такого рода торгов, потому что это существенная, получается, доля нашей экономики будет продаваться, либо преобразовываться акционерное общество, либо иные формы коммерческие.
Поэтому, когда это все будет происходить, обязательно общественный контроль должен быть со стороны наших общественников и вообще жителей республики. И любое заинтересованное лицо должно быть, для них это все должно быть доступно. Они должны быть допущены к данным торгам, если они заинтересованы. Какой будет форма и структура преобразованных ГУПов, пока неизвестно. Этим займется правительство республики. На данный момент рассматриваются несколько вариантов. Основной – это создание из предприятий акционерных обществ. Большая часть акций или контрольных пакетов будет в руках государства. ГУПы будут реорганизованы. 51% акций будет у государства, 49% акций будет у акционеров. Вот только остается вопрос, улучшится ли ситуация с прибылью. Ведь путем ликвидации ГУПов и МУПов власть пытается сократить степень своего влияния на экономику и стимулировать развитие бизнеса. Чем меньше участия государства в экономике страны, тем успешнее бизнес, считают в антимонопольной службе. Это делается для того, чтобы уменьшить присутствие государства в экономике. Это как бы азы экономики, о том, что чем больше государства присутствует в экономике, тем это пагубнее влияет на саму экономику. Соответственно, только конкуренция может рождать лучшие продукты за лучшие условия для потребителя. Поэтому в нашей республике предварительно план такой составлен. По 485 закону до 2025 года стоит задача ликвидации всех унитарных предприятий. К этому времени не должно быть не только унитарных государственных, но и муниципальных предприятий. В общей сложности в республике их более 60. Значит, работа предстоит немалая. Соответственно, Минимушту будет принимать в этом вопросе активное участие. Это связано с инвентаризацией имущества, всего имущества, движимого, недвижимого имущества ГУПов, для того, чтобы мы могли правильно их передать. То есть мы должны иметь четкую картину об объектах, находящихся в пользовании ГУПов. То есть это земельные участки и объекты недвижимости, то есть имущество. Так или иначе, к 2025 году большая часть МУПов и ГУПов превратятся в открытые и закрытые акционерные общества. Они потеряют часть господдержки и будут вынуждены работать в соответствии с требованиями рыночной экономики и под более тщательным контролем. Тем самым должен решиться вопрос их рентабельности. В России отметили самый молодой праздник – День народного единства. Он объединяет людей разных национальностей и религиозных конфессий. По всей стране прошли флешмобы, акции, квесты. В честь праздника в Ингушетии состоялась выставка народных ремесленников и демонстрация национальной кухни разных народов. Хинкал, чуду, узбекский плов, абрикосовая каша и любимый чапелькаш. Каждый мог попробовать и оценить. С представителями диаспоры пообщался глава республики Махмуд Али Калиматов. Зелимхан Калоев о народных гуляниях. Он поет на своем, но чтобы понять, о чем, не обязательно знать язык. Единство, вера в светлое будущее и сплоченность. Старинные ритмы гор созывают на праздник всех жителей и гостей столицы. Принять участие и разделить торжество вместе с ним. Тем временем для всех желающих бесплатные мастер-классы дают дагестанские умельцы. Они не только показывают свою продукцию, но и рассказывают о процессе изготовления изделий и делятся своими секретами. Забивается металл в дерево вот таким образом. Сперва делается надрез такой, ставится вот такая мельхиоровая пластинка, режется вот так притык и точный молоточный удар. Потом все шлифуется, красится бордовой натуральной морилкой, и в итоге получится вот такая работа. Основном ценные породы, да, абрикос, грецкий орех, боярышник, бук, кизил. Сколько времени уходит на создание вот этого шедевра? Ну, где-то 2-3 месяца. А вот эти кувшины только на первый взгляд кажутся серебряными. Мастер медночеканных изделий из Хасавюртовского района Дагестана этим ремеслом занимается с детства. Тонкости техники, ручной гравировки и придания сосудам нужной формы. Всему этому его научили предки. Сегодня Магомед Шейхов старается, чтобы это дело не оказалось забытым. Село испокон веков занимались вот этим ремеслом. Это называется лудильные по металлу материал. У нас основной мед и латунь. А сперва раньше мы покрывали олово. Называется лужение. Сейчас мы научились никелировать.
Поздравить и разделить вместе с гостями торжество приехал и глава Ингушетии. Махмуд Али Калиматов осмотрел подворье, пообщался с представителями разных диаспор и познакомился с национальными блюдами, о которых раньше не слышал. У нас называется бахок. Бахок? Да, на аварском. Это халва. Это с чем? Это суп. Там и фасоль, там и кукуруза. 9 ингредиентов. От разнообразия блюд рябит в глазах: хинкал, чуду, узбекский плов, абрикосовая каша, чапельгаш. Настоящее гастрономическое путешествие даже для самых искушенных гурманов. Одни межерик называют, другие сискал называют. Там курдюк, лук, тмин. Вот халва жидкая. На топленом масле варят пшеничную муку, добавляют сироп. И вот тоже наше национальное блюдо. Вот творог со сметаной, вот чудушки из творога. А вот плов тут двух видов: узбекский и киргизский. Мадина Мадрахимова делала его к празднику с особой любовью, чтобы удивить гостей и хотя бы на несколько минут перенести на свою малую родину Киргизию. Рецепт как это обычно, его чайхана у нас готовит. Ну я сейчас по-домашнему готовила. Сначала мясо, потом морковку пожарила. И вот рис потом в конце. У нас такой плов получилось. И получилось такое чудо, да? Да. Угощаем вас тоже. Плову много. Гастрономический фаворит по-прежнему кавказский шашлык. Готовят его опытные повара, представители двух диаспор, азербайджанской и дагестанской. Сегодня они соревнуются между собой на качество, быстроту и вкусовое превосходство любимого деликатеса. Какой шашлык вкуснее, вот по-вашему? С какого мяса? Баранина вкусные. Баранина, корейка очень вкусные. Баранина, корейка, спинка, все они вкусные. Шашлык уже готов. Вот. Секрет у нас никогда не говорит. Совсем скоро жюри должно оценить старания поваров и решить, у какой диаспоры шашлыки получились лучше. Но наш голос мы смело отдали в копилку азербайджанской диаспоры. Шашлык получился настолько вкусным, что все уплетают его с удовольствием. К сожалению, с рецептом и секретами с нами не поделились, но мясо очень мягкое и очень вкусное. В День народного единства было бы неправильно кого-то разделять или обделять, тем более, что все старались. Поэтому первое место получили все команды, а в качестве призов настоящие кавказские папахи. Кроме прекрасной солнечной погоды, этот день украсили и солисты, а гости мигом пускаются в пляс. Праздник мира, добра и толерантности. Он действительно объединяет. В самом маленьком регионе страны в мире и согласии проживают более 70 национальностей. Для каждой из них Ингушетия успела стать второй родиной. Здесь они нашли своих друзей, кров и долгие годы живут в соседстве. Как, например, Лорхен Гюнтер. У представителя немецкой диаспоры даже мысли не было уехать из региона. Вот у меня нет ни братьев, ни сестер, кроме моих двух детей. Поэтому мои друзья, мои братья, мои сестры здесь находятся в Ингушетии. Я счастлива, что у меня такие исключительные соседи. Они всегда беспокоятся, нуждаюсь ли я в чем-нибудь. Всегда оказывают помощь мне. Руку помощи никогда не отнимают от меня. День народного единства празднуют только раз в году, но поддерживают это единство на протяжении долгих лет. Не забывая древний постулат «В единстве наша сила». Фестиваль художественной самодеятельности Ассамблеи народов Ингушетии собрал представителей самых разных национальностей. Сегодня представители всех национальностей, начиная с киргизов, азербайджанцев, грузинов и так далее, все народы сегодня здесь. Мы провели конкурс шашлыка, мастер-класс лепешек идет, фестиваль национальных культур идет, художественная самодеятельность республики. И это все в совокупности объединяет все народы. И это наш мир. Пользуясь случаем, я поздравляю весь наш мир, всю нашу Россию с праздником Днем народного единства. Народные гуляния прошли на славу, несмотря на сложную ситуацию с коварным вирусом. Всем гостям раздавали медицинские маски и обрабатывали руки. Одно можно сказать точно: голодным и грустным отсюда никто не ушел. В мире и дружбе вот уже 30 лет приветливые, улыбчивые и очень трудолюбивые турки-месхетинцы в Ингушетии чувствуют себя как дома. Здесь они выращивают экологичные овощи, учатся, работают и принимают гостей. В честь Дня народного единства приготовили национальный плов и собрались за праздничным столом. Мастер-класс, немного истории далее в сюжете. Когда мужчина готовит, это бывает
по-настоящему плов. Традиционно казан на огне, а значит самое время показать, кто в доме хозяин. Плов лучше мужчины приготовит только другой мужчина, признается Бенали Халилов. Турки говорят, женщина плов может превратить в кашу, а вот мужчина сделает из него коронное блюдо. Не знаю, как ингуши или другие готовят. Мы вот видите, вот это мясо также оставляем. И масло в этом мясе остается так, сверху начинаем другие вещи добавлять. И никогда мы мясо с рисом не смешиваем. Вот уже больше 30 лет они дружно живут на ингушской земле. Турки-месхетинцы, прирожденные земледельцы, выращивают овощи. Говорят, здесь земля особого качества. Нужно только желание и труд. Ингушетия для них стала вторым домом. Здесь они обрели спокойствие и начали новую жизнь. 31 год, как мы приехали сюда. Спасибо ингушскому народу, что они нас приняли, они нас поддержали. Эти люди такие же люди, как и мы, с судьбой одной, верой одной. Человек есть человек, надо в тягости помочь. И Ингушетия не только нас принял, да, все приходили, уходили, но приняли, дали возможность прописаться, регистрироваться. Тем временем мясо в казане готово. Добавили лук. Последний нужно прожарить до коричневого цвета. Все овощи тоже режет сам Бенали. Каждый по-своему делает, мне кажется, этот плов, отличие вот из приготовления. Мне кажется, только в этом. А так рис, морковка, мясо, этот лук, все же одно и то же. Как вы, когда вы ложите вот это, например, важно, да, вот приготовление. Технологии приготовления пищи, мне кажется, в этом. Кто как делает, а в чем делает, это нету. Потому что рис, и ингуши, например, рис ложат, и мы рис ложим. А вот самый главный ингредиент в блюде – рис. Его хорошо промыли, добавили в казан. Теперь осталось ждать, пока все приготовится. Женщины в доме накрывают на стол. Сегодня праздник, а значит соберутся все друзья, родные и родственники. Ждет всех с нетерпением и бабушка Фикрия. Сама учитель по профессии, воспитала прекрасных детей. И все эти годы дружно живет со своими соседями здесь, в Ингушетии. Недавно моя день рождения, это делал Гуля, моя сноха, все приехали. И подарками уважает. Очень я люблю это соседи, уважаем. И так и мы живем потихоньку. Все дети в этой семье прекрасно говорят на ингушском. Мухаммад учится в 5 классе. Его родина Ингушетия. И он говорит, что здесь он свой. Меня обижают. Тем временем гости уже собрались. В честь Дня единства приехали родственники, друзья и зашли соседи. День народного единства в этом доме любимый праздник. И еще один повод собраться за большим семейным столом. Любимое блюдо, конечно, это плов. Поучаствовать в приготовлении не разрешили, но зато доверили самую важную миссию – поставить его на праздничный стол. Сегодня турки-месхетинцы занимаются в Ингушетии любимым делом. Получают образование, работают и развиваются. Среди них есть врачи, учителя и депутаты сельских городских советов. Ежегодно турки-месхетинцы принимают участие в благотворительных акциях, раздают продуктовую помощь малоимущим. Мы сегодня, как вы видите, Днем единства народов Российской Федерации. Я поздравляю всех народов, живущих в Российской Федерации, Днем единства. Дай Аллах, чтобы у нас всегда было единство. Единство подразумевается братство, мир, согласие, экономика развивающая. Если единства не будет между народами, этого ничего не будет. Дай Аллах, чтобы люди поняли смысл слова единство, что такое. Мы живем очень хорошо, дружно, давно живем и не собираемся никуда уехать. Вам большое спасибо. С 1989 года мы с вами очень дружно живем, взаимопонимание очень отлично. Ну, торгуем, купим, там, этими делами занимаемся. У нас все порядок, очень хорошо. Нравится собираться такие праздники? Вот такие, мы всегда и собираемся так дружно. Мы еще когда жили в Вознесеновке, мы жили очень соседями. Культурно, взаимопонимание всегда было. Праздник, это единство, это очень хороший праздник, это скрепляет людей. Люди должны жить дружно, мирно, чтобы не было войны, самое главное. Поэтому, ну вот здесь, вот, я не знаю, конечно, не буду говорить за всех людей, которые, но вот рядом мы соседи, мы очень дружные. Впереди еще долгие разговоры за праздничным столом, ведь День единства – это день дружбы и гостеприимства, и этим людям точно есть о чем поговорить.
Настоящее виртуальное путешествие в мир своих возможностей. 30 вопросов, 1000 площадок и ровно 45 минут. На этой неделе в России прошел большой этнографический диктант. В Ингушетии его писали в Башне Согласия. Итоги акции традиционно подведут в День Конституции 12 декабря. Зелимхан Калоев расскажет. Большой этнографический диктант – отличная возможность проверить, знаем ли мы свою страну и традиции ее народов. Этот экзамен проходит сегодня в преддверии Дня народного единства. Возможность поучаствовать есть у всех. Площадки в разных городах, странах и онлайн-тестирование. В языке какого народа больше всего букв? Кто празднует Новый год 1 апреля? Вопросы самые разные и интересные. В тронном зале Башни Согласия Магаса напряженная тишина. Любая проверка знаний всегда волнительна. Хотя все, кто пишет сегодня этнографический диктант, делают это по своему желанию. Это только называется диктант, а по форме тестовое задание. На ответы 45 минут списывать и подсказывать друг другу, конечно, нельзя. Раньше всех на вопросы ответил первый вице-премьер регионального правительства Михаил Илезов. Спустя 15 минут эстафету подхватили остальные. Некоторые вопросы я знал. Вот там был такой вопрос, что в каком году издали приказ Я, конечно, знаю, в 1957 году осенью приехали ингуши, и я помню, на каких машинах они приехали, и тот день помню. И образ той старой жизни нашей, я помню, как будто сейчас. Это произошло, а фактически уже прошло 60 с лишним лет. Речь идет о реабилитации репрессированных народов, и таких фактов очень много. Большой этнографический диктант всего лишь на 3 страницах. Здесь 30 вопросов о географии, государственном устройстве России, национальных традициях, кухне и не только. Некоторые из них кажутся простыми, но на самом деле с подвохом. Белла Базоркина, к примеру, несколько раз хотела позвонить маме, чтобы кое-что уточнить, но сделать этого было нельзя. Поэтому она, как и остальные, справилась с ними просто, рассуждая логически. Больше всего мне запомнился вопрос касаемо обычаев и традиций. Там был вопрос, 4 варианта ответа, как в адыгских традициях принято пропускать женщину, если всадник встретил ее. Там было очень много вариантов, 4 варианта каверзных. И там были варианты спуститься или оба остановятся, мужчину пропустят и так далее. Казалось, что я очень долго думала. Мне хотелось, конечно, позвонить своей маме, дяде, кому-нибудь, кто знает. Оказалось, я потом уже вспомнила, что всадник должен спуститься, пропустить женщину и поехать дальше. Здесь много узнаваемых лиц. Политики, спортсмены, артисты, депутаты. Все это, чтобы привлечь дополнительное внимание к акции. Но, тем не менее, отвечали-то по-настоящему и, можно сказать, со спортивным азартом. Таких площадок по всей стране сотни. Вот только в этом году из-за пандемии основной формат проходит в онлайн-режиме. Накануне мы отправили 10 своих региональных вопросов, согласовали их с научно-исследовательским институтом. И каждый регион именно по этнокультуре своего народа отправляли эти вопросы. Поэтому вопросы этнодиктанту, они состоят из федеральной части и региональной. В этом году большой этнографический диктант юбилейный. Он проводится в 5-й раз. Просветительский проект знакомит с культурой народов, проживающих в России, позволяет оценить общий уровень этнокультурной графики. Организатор акции – Федеральное агентство по делам национальностей и Миннац Удмуртской республики. Ожидается, что в Ингушетии в диктанте примут участие более 5000 человек. Проверить свои знания можно будет вплоть до 8 ноября. Сделать это просто. Написать этнографический диктант может любой желающий. Для этого нужно забить в поисковик «этнографический диктант», перейти на сайт miretno.ru и в правом верхнем углу выбрать раздел и нажать «Принять участие». Народов много, страна одна. Организаторы надеются, что трудные вопросы не отпугнут отвечающих, а напротив вызовут интерес к культуре, истории и традициям народов России, тем самым показывая единство и сплоченность всех наций страны. Правильные ответы на задания будут опубликованы на сайте большого этнографического диктанта miretno.ru не позднее 16 ноября, а первые результаты можно будет узнать совсем скоро. По следам реализации национального проекта образования в Ингушетии до конца 2024 года построят 15 новых школ. Они решат проблему двухсменного обучения. Появятся новые рабочие места, а самое главное – инновационные условия для обучения. Хава Гагиева расскажет, какие именно.
7 дней в неделю, 13 часов в сутки. Напряженный график, нелегкая работа. Юнус Арабханов трудится здесь с самого первого дня ремонта. Старые батареи уже заменили новой системой отопления. А на полу скоро появится специальное покрытие. Успех каждого ребенка – главная цель одноименного федерального подпроекта. В рамках национального проекта образования массовый ремонт проходит во всех школах, расположенных в сельской местности и малых городах, и предусматривает также все условия для занятия физической культурой и спортом. Основная работа закончена тут. Осталась самая малость. Я думаю, где-то числа 10, может быть, ноября уже мы будем заниматься в своем спортзале. А так, неудобства, конечно, большие. Спортзал нам очень необходим, потому что у нас детей много, знаете, 1200 детей. И все проходят через этот спортзал. Помимо всего этого, у нас тут проходят все большие соревнования в республиканского значения. Работу по реставрации начали в августе, однако их пришлось приостановить из-за отключения электричества РЭСом. Спустя некоторое время свет дали, ремонт возобновили, и уже теперь до заветного финиша недалеко. Благодаря вот такой машинке для шлифования можно добиться идеального покрытия, которое очень важно для безопасности спортсменов во время проведения различных соревнований. А в этой школе работа почти завершена. Замена электропроводки, дверей, покраска стен и шлифовка. Отдельного внимания заслуживает комната для инвентаря, кабинеты для учителей и 2 просторные раздевалки вместе с душевыми, которыми раньше тут не могли похвастаться. В общем, ремонтом довольны. Спортивный зал, что-то двойное покрытие. Так, во время учебного процесса каникула бахли, хочется быть Здоровому образу жизни здесь уделяют особое внимание. Учащиеся 3-й школы занимают лидирующие места во всевозможных республиканских соревнованиях. Благодаря обновленному залу юные спортсмены смогут в полной мере проводить занятия и состязания по нормам ГТО. Мы получили комфортный спортивный зал, который отвечает современным требованиям. Тем более для нас это было очень важно, потому что на базе нашей школы успешно функционируют такие секции, как футбол, баскетбол и в вечернее время спортивная секция кикбоксинга, где наши ученики получают призовые места. Создание и ремонт спортивных залов, оснащение оборудованием и инвентарем. В рамках проекта планируют задействовать порядка 20 школ республики. Сейчас оценить уже проделанную работу по ремонту смогут лишь ученики средних и старших классов. Каникулы для учащихся начального звена в регионе указом главы продлены до 8 ноября. В общем, с началом второй учебной четверти дети смогут приступить не только к школьным занятиям, но и провести свои первые тренировки в обновленном спортивном зале. На сегодняшний день число заразившихся COVID-19 по стране более 1,5 миллиона. Каждый день появляется порядка 20 тысяч новых случаев заболевания. Сейчас радует статистика победивших в стране, а их больше миллиона. За все время пандемии в Ингушетии в Сунжской больнице выписали более 400 человек. Больные поступают каждый день. 6 человек подключены к аппарату ИВЛ. Дана Плиева расскажет более подробно. Все хорошо у нас. У нас сатурация хорошая. Скоро мы домой пойдем. Услышать эти слова от медика мечтают все пациенты. Магомед Башир Катиев ждал этого почти месяц. Именно столько врачи боролись за его здоровье. Бронхиальная астма, 3-я степень ожирения, хронические болезни вызвали тяжелую форму опасного вируса, что в результате воздействовало на мозг. Исследования показали, что коронавирус убивает эритроциты, красные кровяные тельца, отвечающие за перенос кислорода. Мертвые клетки крови поражают нейроны мозга, сосудов и внутренних органов, которым перестает хватать кислорода. Эти последствия испытал на себе Магомед Башир. Первую ночь я получил такую галлюцинацию, что начал воевать с властями. Начал с армиями воевать. Это мог я сон костяком. Галлюцинации начались. Сухандец в это горячий полжок. Что дика угу много. Акадар дур.
Больные с легкой формой лечатся амбулаторно. Здесь же находятся со средней и тяжелой формой COVID-19. За все время открытия инфекционного отделения в Сужской районной больнице сюда поступило 66 больных с тяжелой формой инфекции. На сегодняшний день в медучреждении 43 пациента, 6 из которых подключены к аппарату ИВЛ. На данный момент 6 больных, 4 больных находятся на искусственной вентиляции легких, неинвазивной искусственной вентиляции легких. 2 больных с положительной динамикой, остальные больные тяжелые, стабильные. В основном больные идут с онкозаболеваниями, с сахарным диабетом. Такие больные, естественно, уже поступают с тяжелой, с КТ-картиной 3-й степени. С начала пандемии стены больницы покинули более 400 выздоровевших. Больных с положительной динамикой после ИВЛ переводят в палаты. На днях сюда перевели Ису Урусханова. От аппарата отключили, но кислород жизненно необходим пока не восстановившемуся организму. Иса отмечает, в опасный вирус не верил, пока не заразился сам, и настоятельно просит скептиков открыть глаза. Инфекция не миф, и состояние при ней ужасное. Дрожья, шили, постоянно потех, хочется, немного догомания, садохваться, воздуха не хватало. Каждым днем хуже и хуже бывало. Левый доктор, дахтя, хаску, лорды долу, лордалы, война еще, самого выше, косты еще. Ежедневно сюда поступает от 2 до 5 больных. Для них здесь развернули 60 коек. Недавно число увеличили еще на 30. Круглосуточно, сменяя друг друга, в инфекционном отделении работают 7 врачей. Сотрудники работают по часам. В основном это 6-часовой график работы. 6 часов работают, 6 отдыхают, снова выходят на 6 часов в смену. Это в сутки. И так сменяются. У нас есть комнаты отдыха для желающих отдохнуть. Многие остаются здесь, находятся здесь, получают питание, отдельную комнату. Врачи, у кого дети, пожилые люди или сердечники, домой не спешат. Несмотря на то, что многие из персонала уже переболели вирусом, есть и те, кого он пока не коснулся. Впрочем, способ выработать антитела к опасной инфекции у медиков все же есть. Сейчас в нашу больницу поступила вакцина против коронавирусной инфекции. Нам, сотрудникам инфекционного отделения, предложили в первую очередь привиться. Мы начали прививаться. Очередная вспышка инфекции, которую специалисты прогнозировали еще летом, вновь охватывает весь мир. Но по сравнению с первой волной медики уже выработали основные методы борьбы с тяжелым недугом. Опыт приобрели ингушские врачи, отмечает Минздрав региона. А прогнозы на ноябрь положительные. Ноябрь месяц экспертов говорят, что будет снижение заболеваемости. Сегодняшний день у нас есть схемы лечения, у нас врачи, медсестры подготовлены к этому. Мы определились с койками, сколько у нас потребность и сколько мы заложили. Если будет необходимость еще какие-то койки открыть, такая возможность у нас есть. На сегодняшний день больше 500 коек у нас открыто, а так мы можем открыть 1000 с лишним коек. Вторая волна заставила вновь уйти на карантин такие страны, как Германия и Франция. Жесткие ограничительные меры введены в Испании. В Чехии почти месяц действует режим ЧС. Обстановка в нашей стране пока стабильна, но маятник может качнуться в худшую сторону в любой момент. Единственный возможный способ остановить распространение инфекции – соблюдать простые меры профилактики. Сейчас основное, это что нужно делать, это носить маски обязательно, это почаще мыть руки. Грязными руками не трогать лицо, глаза, рот, потому что вирус именно садится на слизистые. Не обниматься, не давать рукопожатий. На сегодняшний день число заразившихся COVID-19 по стране более 1,5 миллиона. Каждый день выявляют порядка 20 тысяч заразившихся. Чтобы цифра резко не пошла вверх и страну вновь не ждали очередные ограничения, в общественных местах введен масочный режим. А граждан просят лишний раз не пренебрегать правилами профилактики. Это итоги недели. Смотрите далее в нашем выпуске. Наша победа, военно-патриотический проект «Победитель форума Машук» стартовал в Малгобеке. Расскажем подробнее. Красиво, а главное чисто, экологические восстановления в Карабулаке досрочно завершили реабилитацию городского пруда.
На культурное пространство в рамках проекта «Мосты дружбы» Ингушетию посетили несколько десятков туристов из разных городов страны. Первую воркаут-площадку откроют уже скоро в Икажево. Строительство идет в рамках национального проекта «Демография» и регионального проекта «Спорт. Норма жизни». В Ингушетии намерены построить еще несколько таких современных воркаут-площадок. Хава Газикова расскажет о них подробнее. Заниматься на свежем воздухе в любое удобное время. Всего на воркаут-площадке установлено 28 современных тренажеров. Также на всей территории уложено травмобезопасное покрытие. Благодаря ему дети наравне со взрослыми смогут научиться подтягиваться на турнике, крутить солнышко или выполнять более сложные элементы. Ясмина Аушева вместе с младшей сестрой открытия площадки никак не дождется. Как только здесь установили тренажеры, они частенько приходят сюда поиграть. До этого играли? У вас же не было площадки? Нигде. Дома сидели. Теперь сидеть дома не обязательно. Занятия спортом должны быть доступны каждому. Это главная цель регионального проекта «Спорт. Норма жизни», который реализуется в республике. Инициативу поддерживают и сами жители Икажева, ведь это первая воркаут-площадка в сельском поселении. И не только молодежь. Заниматься тут могут и люди с ограниченными возможностями. И это не все преимущества новой площадки. На данной площадке тоже можно проводить тестирование населения. Это готово у нас будет. И площадка установлена для всех лиц, желающих заниматься. И тем более эта площадка позволяет увеличить уровень систематически занимающегося населения. Такие же площадки обустроены в Насыркорте и в Гамурзиево. Сейчас работа на сумму более 2 миллионов рублей на спорткомплексе практически подходит к концу. Озеленением, освещением, видеонаблюдением, а также ограждением территории уже займутся муниципалитеты за счет внебюджетных средств. И это далеко не последние изменения, которые ждут жителей. В рамках регионального проекта «Спорт. Норма жизни» в сельском поселении Икажево мы планируем рядом с этой площадкой построить футбольное поле. На данный момент у нас ведутся работы по укладке искусственного покрытия. Я так думаю, мы уже в ближайшее время на этом месте будем видеть очень замечательное футбольное поле с искусственным покрытием и легкоатлетическими беговыми дорожками, где население данного села может свободно приходить в любое время и заниматься. По словам замминистра спорта, сейчас ведется работа по подписанию соглашения о выделении субсидий с федерального бюджета на поставку спортивно-технологического оборудования для создания 2 футбольных полей и еще 5 воркаут-площадок в республике. Возвращаемся к теме коронавируса. В ковидное отделение Ингушской республиканской клинической больницы каждый день поступают пациенты с коронавирусом. У некоторых болезней протекают в тяжелой форме и их подключают к аппарату ИВЛ. Из красной зоны материал Муслима Ганиева. Ноябрь продолжает бить рекорды, и речь идет не о теплых осенних днях. Говорим мы сейчас о росте больных коронавирусной инфекцией. Врачи ожидали сезонную вспышку болезней, и она произошла. Если летом число новых случаев заражения составляло около 7 тысяч человек, то в ноябре это число возросло почти в 3 раза. Новых случаев около 19 тысяч. Больницы быстро заполняются, коечных мест остается все меньше. Наше отделение забито, у нас очень большой поток пациентов. Отмечается прирост, потому что раньше, если летом было какое-то снижение, там 5-6 пациентов поступало, сейчас поступает больше 15 в день. И, к сожалению, большая часть из них нуждается в дотации кислорода. Для больных новой инфекцией при Ингушской республиканской клинической больнице открыто ковидное отделение. Здесь предусмотрено 135 коек для больных коронавирусом. Все они уже заняты. В сегодняшнем выпуске мы заглянули в отделение и посмотрели, как там все проходит изнутри. Даже в ковидном отделении есть свои зоны. Сюда можно зайти только в защитном костюме. Далее проход разрешен только врачам и больным коронавирусом. У нас есть портативный аппарат неинвазивной вентиляции. Мы его подключаем к этому аппарату, и, соответственно, он лучше держит сатурацию.
Сатурация – это медицинский термин, который говорит о насыщенности крови человека кислородом. Норма для артериальной – более 95%. Если показатель меньше – это гипоксия или кислородное голодание. Если же он опустится менее 90%, это говорит о критическом состоянии и требуется экстренная помощь. К этой категории относился Хамзат Евлоев, когда поступил в больницу. Через 5 дней терапии его состояние пришло в норму. Это парареанимационные пациенты, это еще не реанимационные пациенты, поэтому мы своими силами стараемся так улучшить состояние. Таких пациентов у нас на этажах 2-3 человека бывает. Мы их подключаем к неинвазивной вентиляции, мы можем себе это позволить. У нас есть аппараты портативные, стационарные аппараты уже у реанимационной нашей бригады. Лиза Мархиева в ковидное отделение поступила несколько дней назад. Женщине плохо дышалось, поднялась температура, началось головокружение. Первое время лечилась на дому, но становилось только хуже. И как итог, больничная койка. Откуда и от кого заразилась, точно сказать не может. Ну, мне дома сделали назначение. То, что там делают, мы тебе дома сделаем. А вчера мне стало все плохо. Видите, просто отсюда видят. Температура ужасно легкая. Сейчас состояние Лизы стабильное. Однако, кто знает, что могло бы случиться, если она продолжала лечиться дома. Поэтому врачи просят не заниматься самолечением и неотлагательно обращаться к медикам по месту прописки. Если у вас выявится легкая форма болезни, то лечиться можно будет амбулаторно. Если же форма будет средней или тяжелой, то нужна госпитализация. В последнее время в это отделение поступает около 20 человек каждый день. Часть из них находится в реанимации. Реанимация состоит 17 пациентов. Из них 4 пациентов находятся на аппарате ИВЛ. Их состояние сохраняется пока тяжелым, относительно стабильным. Остальные пациенты находятся на кислороде. Их состояние также пока что сохраняется тяжелым, находятся в условиях интенсивной терапии. В ЕРКБ также открыта горячая линия, по которой можно узнать о состоянии больного, находящегося здесь на лечении. Всего работает 2 номера. Первый для больных со стабильным состоянием и второй для тех, кто находится в реанимации. Мы, чтобы облегчить работу нам и облегчить состояние пациентам и как-то бодрить самих родственников, вот сделали такие номера, чтобы уже родственники интересовались именно у врачей самих. Не у пациента, потому что пациент может объективно не знать свои показатели, не знать, какие анализы. Для этого мы и создали эти номера. Со всеми тяжелыми последствиями пандемии Ингушетия столкнулась в конце марта. Специалисты отмечают, в группе риска все еще остаются люди в возрасте. Именно они чаще всего умирают от вируса. Легче всего болезнь переносят дети и молодежь. Братья Картоевы оказали помощь детям-инвалидам, предоставили 2 коляски и оплатили лечение. Обратилась за помощью к спортсменам владельца массажного кабинета в селении Далаково, для которой не чуждо сочувствие к окружающим. Амина Бокова расскажет. У Хадишат Манкеевой очередной пациент. На этот раз 5-месячный Хасан с синдромом ДЦП. В этом тесном кабинете в пристройке возле собственного дома детский массажист Хадишат уже более 30 лет помогает тяжело больным малышам вернуть возможность дышать и двигаться. Массаж для инвалидов – это целая наука, рассказывает женщина. Там, где мышца спастична, ее надо расслабить. Там, где она наоборот слабая, должна быть рабочей, ее нужно тонизировать. Для каждого ребенка программа подбирается индивидуально. Правда, вот оплатить массаж, так же, как и дорогостоящее лечение, назначенное другими врачами, многие родители не в состоянии. Списки таких семей Хадишат направляет в различные благотворительные фонды и просто неравнодушным людям. Откликнулись на призыв о помощи известные ингушские спортсмены, борцы вольного стиля Калой и Мурат Картоевы. Я знала, что помогают эти братья Картоевы. Во время карантина очень помогли они, всем помогали и в месяц Рамадан. Я подала им эти списки, которые
быстро нуждаюсь. У меня больных там много, нуждается много, но вывез за пределы, которые ездят, им обычно нужна помощь. Даже есть такие больные, которые не могут мои услуги оплатить. Тоже мы помогаем, конечно, я и этим серьезно больным детям помогаю всегда. Помощь подоспела буквально через пару дней после обращения. Братья Картоевы уже оплатили лечение для нескольких ребят. Еще 2 коляски привезли сегодня. Мама 4-летнего Зураба сегодня принимает подарок вместо сына. Ребенок с самого рождения парализован, поэтому остался дома. Сила любви и квалифицированная помощь врачей дают родителям надежду на то, что когда-нибудь их мальчик сможет ходить. Ну а пока ему необходима коляска, приобрести которую своими силами семья была не в состоянии. Что уже лежачего с хлилжвац, что мог жвать, что зелра дал саду, дал мелех тот циркамел эхтачана, дал саду массанин, дал мелех тот. Борцы Кало и Мурат Картоевы уже не первый год занимаются благотворительностью нашей республики. Но вот огласку своим добрым делам спортсмены начали придавать совсем недавно. Настояли родные, ведь подрастающему поколению нужно подавать хороший пример, мотивировать своими поступками совершать благие дела, рассказывает отец Калоя Микаил Картоев. К ним обратились наши же старейшины, и я тоже им предложил, чтобы было примером для других, у кого есть возможность помочь детям, у кого есть возможность помочь малоимущим, чтобы это было примером. Есть очень много больных детей, очень много малоимущих людей, которым нужна помощь. И есть люди, которые могут им помочь. И, пользуясь случаем, обратился к ним, кто может помочь вот таким вот людям. Помогите им, пусть помогут им. Сегодня среди пациентов Хадишат Манкиевой, как и по республике в целом, остается огромное количество детей, которые нуждаются в финансовой поддержке, как благотворительных фондов, так и властей. Хадишат, она строит лечебный центр именно для этих детей. Значит, мы помогаем, как можем, помогаем. И выделение земельного участка, и как можем, когда она обращается к нам за какой-нибудь там помощью, просьбой, мы всегда идем ей навстречу. Строительство детского массажного центра в Далаково пока затягивается из-за нехватки финансов. Но сельчане надеются, что после выхода сюжета на национальном телевидении еще больше неравнодушных жителей подключатся к этой проблеме. И центр для малышей удастся открыть в ближайшее время. Преобразования в селении Вижедюст продолжаются, строительство социальных объектов, реконструкция учреждений и не только. Все это в рамках федеральной целевой программы «Комплексное развитие сельских территорий». Подробнее в сюжете нашего корреспондента. У самого въезда в сельское поселение сразу в глаза бросается строящийся здесь фельдшерско-акушерский пункт. К слову, новый соцобъект уже возвели, подведены все коммуникации. И сейчас около 15 рабочих заняты отделочными работами. Судя по паспорту объекта, их нужно завершить до конца года. Через, я думаю, 3-4 дня закончим все работы, то, что касается благоустройства, озеленения и вокруг здания. А внутренняя отделка уже идет к стадии завершения. На 90% даже, можно сказать, работа выполнена. Шум рабочей техники, слышанный на расстоянии 200 метров от ФАПа. Это возводится новый детский сад на 120 мест. Сейчас специалисты, а их около 25 человек, заняты укреплением первого этажа с помощью бетонного насоса. О завершении работы, очевидно, говорить еще рано, но уже сейчас по плану проекта предусмотрено обустройство прилегающей территории на участке 7 соток, в том числе и игровых площадок для дошколят. Общий июнь бе, кытлач июнь дадулен, то юкши траитлач июнь бе, дошли ежи сад. Да, вахер этажи, первый этаж, осталось отчет жить по бетон, если должен, то цай этаж жить по бетон блок бейдиш. Да, хода кладка, да, хода блок шалет общий. Соцобъект, о котором до сих пор только мечтали жители, в частности, жительницы села, становится реальностью уже на глазах. По словам Лиды Евлоевой, она живет в этом селе с 1984 года и таких преобразований здесь не наблюдала. Открытие детского сада ждет с нетерпением.
Сосан дуккума мажиху бгад бахаса выкянки дешудян садике вахуеш. Дукку бирж дуккуз с проблемер юк садик гяни ухюрт вообще ханияц сун дагдагат садик последний мацхани. Чуар диал риас хайлшан барик нану риас хубача важаз хаеш. В список преобразований села можно отнести и появление здесь дорожного полотна длиной 12 километров. Установку водонапорной башни. Кстати, на проблему водоснабжения из жителей никто не жалуется. Помимо всего прочего, в прошлом году открытый Дом культуры. Амина Берсингова, как директор этого ДК и просто как местная жительница, от таких обновлений в селе в восторге. Этот год стал очень знаменательным вообще в истории нашего села, потому что долгое время здесь практически ничего не строилось, вообще практически ничего не делалось, скажем так. В этом году у нас открыли Дом культуры. Как вы, наверное, видели, у нас ремонтируют школу, строится детский садик, что очень даже важно и нужно для нашего села. За что хотелось бы сказать отдельное спасибо всем, кто принял участие в развитии нашего села. Следует отметить, что обновление коснулось и единственной здесь школы. Из-за ветхости и аварийности здания было решено провести капитальный ремонт как внутри помещений, так и с наружной стороны. Сейчас рабочие заняты в основном шпаклевкой стен, устройством подвесных потолков и укладкой плит. В общем, открыть двери для учащихся планируют и до конца декабря. Завершается и строительство многофункциональной спортплощадки для занятий воркаутом, сдать которую планируется в течение 10 дней. Все это делается по поручению главы Ингушетии Махмуда Али Калиматова. Можно без преувеличения сказать, что 2020 год претендует стать самым удачливым в истории сельского поселения Вежери-Юрт, населенность которого составляет более 1000 человек. Новые социальные объекты – это, как правило, и дополнительные рабочие места. Проект «Победитель» в Малгобеке на мемориальном комплексе «Слава» в рамках реализации военно-патриотического проекта «Наша победа» прошло мероприятие. Цель – знакомство подрастающего поколения с историей Великой Отечественной войны. Слово Тамаре Хашигульговой. Тишина, которую нарушает только песня о городе воинской славы Малгобеке. В мемориальном комплексе у Вечного огня многолюдно, повод весомый. Сегодня день воинской славы страны, а еще свой итог подводит военно-патриотический проект «Наша победа». «Наша победа» – военно-патриотический проект Хавы Евлоевой, который вошел в список победителей прошлого года на форуме «Машук». Он знакомит подрастающее поколение с историей Великой Отечественной войны. Обустроить блиндажи и окопы, разработать маршрут по местам боевой славы, научиться оказывать первую помощь в амуниции времен Второй мировой. Или, как сегодня, посетить город воинской славы. Проект направлен на развитие патриотизма у молодежи. Цель основная преследуется, чтобы ребята знали, чтили память и как раз-таки патриотическое воспитание, чтобы именно и юнармия наша, которая непосредственно этим занимается, чтобы все в целом, все ребята были вовлечены в этот процесс. Уроки прошлого, которые нельзя забывать. Подобные акции лучше, чем наглядное пособие, и куда действеннее для подрастающего поколения, уверен и заместитель комитета по делам молодежи Ибрагим Пошев. Проводим экскурсию ребятам, и они познают для себя что-то новое, ценное, и то, что они могут рассказать своим сверстникам. Действительно, здесь в музее боевой славы, по другим памятным местам, даже для себя я открываю что-то новое, потому что такие мероприятия, они дают все новое. Согласны с этим мнением не только взрослые, но и сами дети, которые почтили память павшим солдатам, возложив цветы у Вечного огня. Благодаря им мы сейчас можем здесь находиться. Большое им огромное человеческое спасибо. Если бы они тогда не пожертвовали своей жизнью для нас, сейчас бы, наверное, всего этого бы и не было. На такое способен не каждый, не у каждого есть это мужество. Это и вправду великие люди. Большое им, огромное им спасибо. После возложения цветов еще одна не менее важная часть проекта – экскурсия в музей-мемориал трудовой и боевой славы. Здесь собраны многочисленные экспонаты, свидетельствующие о роковых, сороковых. Ребятам есть на что посмотреть и о чем узнать. Как вы знаете, проходили очень ожесточенные бои. Здесь погибло по разным подсчетам более 120 тысяч. Салман
Роман Сапролеев слушает внимательно, хотя, кажется, он и так знает многое о войне, изменившей ход мировой истории, судьбы людей и даже карту мира. Но самая запоминающаяся для юнормейца часть лекции все-таки про военную технику. Экскурсия мне понравилась, но главное, что я запомнил, то, что он рассказал про танки, где воевали, как воевали Т-34 танки, как создавались «Тигры», это немецкие фашистские танки. Еще он мне рассказал, что произошло после создания «Тигров». Экскурсия подводит итог циклу мероприятий в рамках проекта. Однако празднование 75-летия будет до конца года памяти и славы. Тамара Хашагульгова, Асхаб Белакеев, Новости 24. В Карабулаке досрочно закончили реабилитацию городского пруда. Экологическую работу начали летом этого года. Планировали завершить в конце декабря, но справились на 2 месяца раньше. Качество реконструкции объекта проверил министр природных ресурсов и экологии республики Магомед Евлоев. О масштабных проведенных работах расскажет Муслим Ганиев. Тут и карась есть, и тут сазан есть. Окунь есть, рыба всякая здесь есть. Заядлый рыбак Закрия Жигов помнит все виды рыб, которые водятся в Карабулакском пруду. Более 10 лет мужчина ездит сюда из соседнего села, чтобы посидеть на берегу водоема с удочкой. Ведь только здесь можно проверить свои рыболовные навыки на щуку и буфало. Эти виды рыб обитают только здесь. Хорошо, что сделали, прекрасно выглядит. Будем ходить, смотреть, что здесь, рыбачить. Экологическую реабилитацию водоема начали летом этого года. Планировали завершить в конце декабря, но справились на 2 месяца раньше. Совсем скоро жители Карабулака смогут вновь прогуливаться вдоль местного пруда. Площадь пруда Карабулака после реконструкции увеличилась вдвое. Теперь она составляет более 14 гектаров. Экологическая реабилитация водоема завершена. Дело осталось за прилегающей территорией. Пруд является излюбленным местом отдыха жителей города. А большая разновидность рыбы, для которой водоем стал домом, привлекает любителей рыбалки со всей республики. Вот несколько человек к этому процессу уже приступили. На экологическом восстановлении работы на пруду не закончатся. Местная администрация планирует здесь поставить лавочки, проложить беговые дорожки и не только. Одним словом, создать все условия для комфортного отдыха. Там уже занимаются поиском для всего этого инвестора. Организовать прогулочную зону, организовать беговую дорожку с резиновым покрытием, скамеечки, чтобы люди могли присесть, отдохнуть. Но, соответственно, подъездные пути и освещение тоже изыскиваем возможности благоустроить эту территорию. Работа за время реабилитации пруда проделана немалая. Со дна подняли тысячи кубов илистого грунта. Также при помощи специальной георешетки укрепили откосы. По периметру высадили деревья. А при поддержке волонтеров с территории водоема собрали весь строительный и бытовой мусор. Было вывезено около 200 тысяч кубических метров донных отложений. Дело в том, что также были укреплены и увеличено зеркало водоема. Также проведены берегоукрепительные работы, высажена многолетняя трава, а также кустарники из кумпи. Идет наполнение данного водоема, где-то приблизительно 1,5-2 месяца водоем достигнет своей максимально необходимой глубины. Реабилитация водоема велась по федеральной программе сохранения уникальных водных объектов нацпроекта «Экология». В рамках нее же вдохнули вторую жизнь и в Назрановский пруд. Сейчас на объекте производятся работы биологического этапа. Это закрепление и защита береговой полосы путем посадки кустарника скумпия. Скумпия, она обладает свойством очищения сточных вод, поэтому проектом она выбрана, так как она прошла по экологическим каким-то параметрам. Экологическое состояние Назрановского пруда вызывало много вопросов. Он был грязным и нуждался в реабилитации. Так рабочие слили часть воды и с помощью специальных установок выкачали со дня копившиеся годами отложения ила. Привели в порядок и территорию рядом с прудом. Проложили тротуары, построили спортивную площадку. «Мосты дружбы» – проект, который реализуется на территории нашей республики. Команда единомышленников при поддержке Росмолодежи. Они формируют единое этнокультурное пространство. Так, Ингушетию посетили уже несколько десятков туристов из Курской, Белгородской и Рязанской областей. Все они знакомятся с культурой, обычаями и достопримечательностями республики. Хава Газикова об этом подробнее. Вместо стен строим мосты. Первая часть этнографического тура включала в себя знакомство с ингушским этикетом, национальными блюдами и уроками лезгинки. А сейчас, оставив позади равнинные достопримечательности, туристы начали покорять горные.
Гости из Рязанской области знакомятся не только с культурой региона, но и заодно осваивают основы альпинизма. Тут, к примеру, во Внушке им необходимо преодолеть больше 1500 метров над уровнем моря, чтобы добраться до нужной цели. Участников это ничуть не отталкивает. Погода благоприятствует, настроение отличное, что и подтверждает Наталья Винокурова. Хочу сказать, что туристов нужно сюда привозить обязательно, чтобы вот весь этот колорит, весь воздух, вот все это максимально впитать и вот так вот повернуться туда, сказать так вау. Вот. Да, это здорово. Вообще количество кислорода, что кружится голова. Кружится голова и прям вот легкий страх. Присутствует легкий страх, адреналинчик. Участники признаются, 4 дней на то, чтобы проникнуться ингушскими адатами и вместе с этим насладиться пейзажами и архитектурными памятниками недостаточно. Полина Катуницкая в республике, как и все в этой делегации, впервые делится, что приятно удивилась гостеприимности еще по приезде в аэропорту, когда увидела надпись. Написать своим родным, друзьям и близким, что вы добрались и с вами все хорошо. И от этого становится так тепло и так уютно, что ты чувствуешь себя как дома. И вот это, наверное, запомнилось больше всего, запало в душу, потому что это первое, что ты видишь, первое, с чем ты сталкиваешься вообще. А так красота невероятная. И горы, и такой воздух, и люди очень-очень добродушные и очень гостеприимные. И это чувствуется, что ты здесь прям дорогой гость. Это очень приятно. Путь, который проходят гости, знакомит их с историей, традициями, обычаями. Республика обладает уникальной и самобытной культурой, что сразу привлекает гостей. Сейчас туристы с удовольствием слушают про памятник храм Тхабаерды. Этот храм датируется как христианский, с конца 8-го, начала 9 века. То есть в этот период приехали миссионеры со стороны Грузии и, увидев, что местные жители исповедуют язычество, они начали их привлекать к христианству. Привлекали таким образом, что давали новорожденным детям, родителям этих детей золотую монету. Благодаря мостам дружбы регион уже посетили 30 человек из Курской и Белгородской областей. Многие стереотипы, связанные с Кавказским регионом, развенчались мгновенно. Контакт налажен. Изначально, если для них это была какая-то неизведанная территория, многие даже спрашивали, нужен ли там загранпаспорт, когда они сюда ехали. Но приехав сюда, больше всего впечатляют, наверное, как и наши пейзажи, наши башни, так и сами люди очень интересуются нашей культурой. Очень интересно бывает, когда они узнают, что, например, у нас там с тещей нельзя видеться. Укрепление межнациональных связей и знакомство с турпотенциалом Ингушетии – вот две основные цели проекта, в котором с удовольствием принимают участие люди, связанные с туристической отраслью. По словам председателя Комтуризма, в этом плане успехи большие есть. Итогом приезда сюда Белгородской области представителей уже компания, наш туроператор, не буду называть ее, уже формирует тур для туристов Белгородской области. Это один из показателей, да, если туристы в итоге по факту приедут отсюда уже довольны и под впечатлениями, это будет продолжаться, и мы в конце концов наладим туристический поток. А уже в конце ноября делегация из Ингушетии, принимавшая гостей, в рамках проекта отправится в Курскую, Белгородскую и Рязанскую области с ответным визитом. Дорогие телезрители, наш выпуск подошел к концу. Всего доброго и оставайтесь на канале Ингушетия.